Вау, это что такое, дирижабль? Может быть, самолет? Или птица? Нет, это гигантский птерозавр Кецалькоатль. Он был самым большим животным, которое когда-либо летали. Рост жирафы и размах крыльев 10 метров. Эта мощная птичка могла за раз пролететь 16 тысяч километров, а это расстояние от Камчатки до Кейптауна. Единственное, перед таким полетом этим крылатым рептилиям нужно было набрать 72 килограмма жировых запасов, чтобы сжечь их в пути. Они обитали на нашей планете 70 миллионов лет назад. Это был первый эксперимент природы по освоению ящерами воздушной стихии. К сожалению, эксперимент окончился полным провалом. Птерозавры вымерли, не оставив потомства.